поймет не тот, кто много видел, а тот, кто много потерял. Просит не тот, кто не обидел, а тот, кто многое прощал. Осудит каждый, кто не в силах пути другому уступить. Ревнует только тот, в чьих жилах кровь никогда не закипит. И боль чужую взять не сможет, кто выгодой своей живет. И грусть ночами не тревожит тех, кто любви не познает. И счастья встречи не узнает, кто расставанием не дышал, лишь тот, кто многое теряет и цену многому познал.